Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект власний погляд. І сьогодні гість нашої студії Володимир Константинов, голова Верховної Ради Автономної Республіки Крим, вітаю вас, пане Володимире. Добрий день. Отже, на тлі обрання і спікера в Верховній Раді. Наскільки зміниться взагалі і робота Верховної Ради Криму, тому що все дуже пов'язане. Наскільки от ви відчуваєте так само ви спікер, що відбувається? Наскільки це відбувається на вашій роботі? Ну, прошлая Верховная Рада нужно отдать должное, чтобы нам удалось организовать очень хорошее взаимодействие. Например, была создана временная специальная комиссия по автономной республике Крым, которую возглавил Борис Давидович Дейч, и она достаточно успешно работала. У нас в автономной республике Крым мы организовали работу Центра законодательных инициатив, который готовил проекты законов Украины и отдавал их сюда на согласование через специальную комиссию, или изменения к действующим проектам законов, которые готовились к обсуждению. То есть взаимодействие было впервые за все время крымского парламентаризма, было организовано взаимодействие крымского парламента, второго парламента в стране, с главным парламентом mm -hmm. страны с Верховной Радой. А к... чему раньше не было такое взаимодействие? Что ну, замужало? Это было связано, безусловно, с ситуацией, кто находился у власти. Это, понятно, было помаранчевая команда, скажем, от Крыма. они не любили Крым и власть в Крыму, и, в общем, э, это взаимодействие, безусловно, не было организовано. Э, когда пришел уже президент страны, Виктор Федорович к власти, партия регионов, безусловно, нам удалось это взаимодействие организовать, и это взаимодействие начало приносить уже первые плоды. К сожалению, время э, парламента закончилось, Верховной Рады Зараз прийшла нова Верховна Рада. Ну, мабуть, ця Верховна Рада з саме сьомого скликання теж зможе абсолютно адекватно і ми би, конечно, допомагати Ми, звісно, на це дуже оч, сильно сподівалися. Але те, що ми бачили вчора по телевізору, безусловно, всіх кримчан дуже сильно напрягло. Тобто ми зрозуміли, що нам не можна розслаблятися в Автономній Республіці Крим, кримчанам. Нам потрібно бути готовими, як э, как би бы відставити свою конституцію, свою автономію для того, щоб ни у кого не было поползновений э, лишить нас это, э, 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 наших прав, лишить те завоевания, которые досталось нам в результате э, э, действий уже раннего периода, когда в когда образовалась автономия, это завоевание Крыма, это был политический компромисс, и те, те э, за, э, сегодня э, возгласы, которые мы слышали вчера в Верховной Раде то, безусловно, нам, мы поняли, что этот процесс, к сожалению, не завершился, и нам нужно. Хотя мы будем отстаивать в первую очередь не только саму автономию, мы будем отстаивать и расширение полномочий, децентрализацию власти, это наша принципиальная позиция, децентрализация власти в первую очередь на местном уровне, для того, чтобы сегодня местные органы власти автономной республики Крым получили больше права и, и, и полномочий для реализации самых насущных. Так сказати, uh -huh. проблем. Ну, ця проблема обговорюється вже не перший раз і в Криму, і в парламенті Криму. До чого все таки йде? Наскільки просувається вирішення цього питання? Що можливо ще треба зробити? Я, я думаю, що реальної альтернативи цьому нет. От реальної альтернативи тому нет. Весь потенціал центральний центра, как бы ісполніванної власті вже реалізований. Сьогодні... тот резерв, который еще есть, который можно использовать и который даст толчок экономике в целом страны. А экономика со стра страны состоит из экономик, которые формируется на местном уровне, на региональном уровне и потом на центральном уровне. Без, безусловно, центральный уровень все свои резервы исчерпал. Сегодня нужно двигаться в сторону децентрализации. По Украине это в первую очередь на региональном уровне, на в автономной республике Крым у нас реги проблема региональной. Власть уже решена, у нас есть свой парламент, который избирает правительство, и у нас этот имеет уже опыт работы парламента, это уже более 20 лет крымскому парламентаризму. Сегодня нужно двигаться дальше и предоставлять больше полномочий уже на местном уровне. У нас в автономной республике Крым в парламенте сама концепция уже сформирована, мнение у нас практически готово, мы готовы его в ближайшее время сделать публичным достоянием для а обсуждения. Вы не готовы озвучить те моменты, которые хотелось бы изменить в парламенте? Ну, еще в таймнице? Нет, никакого, здесь никакого секрета нет. У нас происходит публичное обсуждение. Мы это вынесем на депутатские слушания в январе месяце у нас запланировано. запланировано. Потом вынесем на обсуждение в Крымский парламент. Сейчас пока создана рабочая группа, и она обсуждает. И обсуждает. Две главные Проблемы, которые мы сейчас обсуждаем в парламенте Крыма, это в первую очередь это участие в Конституционной Ассамблее и внесение изменений в Конституцию автономной Республики Крым. Главная идея, которую мы закладываем, это предоставление больших полномочий автономии. Нужно иметь в виду, что автономия наша одна из самых э, декларативных в Европе. Не все автономии, которые сегодня находятся в Европе, они имеют гораздо больше полномочий, чем парламент автономии, мы имеем только представительские функции. И, и, очень на мало что влияем. Ну, например, на процессы формирования бюджета, на бюджетный кодекс. И действует знаменитая поправка депутата Зайца, которая ограничила действие Конституции, и сделала их ниже законов Украины. Второй вопрос, который для, очень важен сегодня для, для автономии, это предоставление больших прав местным советам. В какой плоскости здесь идет дискуссия? Сегодня бюджеты местных советов грубо выглядят примерно так. 70 на 30. 70% всех средств это дотация, 30% которые они зарабатывают сами. Минус этой формулы в том, что она практически формирует незаинтересованные на местах чиновников, которым все равно, что происходит на их территории. Все равно большая часть денег приходит из Киева, и зачем ломать голову, все равно все вопросы будут решены. Вот это, э, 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 на мой взгляд, паразитическое мышление, оно очень плохое, оно не дает развития э, на местах инициативы. Нужно это менять. Если мы знаем развитые страны, и те, которые, которые пошли совершенно по другому пути развития и предоставили права местным, органам власти, на местах происходит совершенно другое. Все экономики в первую очередь состоят из экономик, которые формируются на местах. То есть на местах это формируется депутатский корпус, который распределяет средства. Быть депутатом на местах, там почетные и это ответственно, они что-то делят, на что-то влияют. Поэтому, безусловно, это вдохнет жизнь в глубинку, вдохнет жизнь. Они почувствуют вкус хозяина, быть хозяином территории реальным хозяином когда ты зарабатываешь деньги когда ты влияешь на их распределение это сформирует определенный класс внизу то, то чего сегодня не хватает И вот это попрошайничество снизу которое сегодня философия попрошайничества которая сегодня становится доминирующей на местах она конечно убивает развитие территории поэтому мы это понимаем в Верховном Совете мы я являюсь председателем ассоциации органов местного управления. Мы это поняли в результате практически двухлетней своей работы и понимаем, что дальше так уже существовать не может. Если мы хотим реально что-то изменить и придать экономике серьезную динамику, нужно начинать вот именно с этого. Ну вот в 2013 году уже, возможно, эти ваши инициативы вас действительно почули в Верховной Раде Украины. Да, безусловно. Все то, о чем мы говорим, это называется реформа местного самоуправления. Она должна идти поэтапно. Вот, допустим, что можно было сделать уже в 2013 году, в 2014 году, это начинать децентрализацию финансовых средств и отдавать на места больше, изменить финансовую формулу uh -huh. и отдавать на места больше средств для реализации самых насущных проблем. Сегодня на местах они не в состоянии решить ни одного вопроса. Окно поменять они не в состоянии. Какой-то мелкий ремонт кровли сделать не в состоянии. Я извиняюсь, если где-то задвижка на, на водопроводе, значит э, вышла из строя. Они это не могут. То есть поэтому нужно предоставить, изменить эту формулу. Это возможно, не, не меняя Конституции, не меняя сегодня каких-то глобальных э, законов. То есть и уже начать приучать их к этому механизму. Это не, про, не, не простое действие. Да, сами люди готовы до этого. Безусловно. Вот это у нас в Верховном Совете мы уже два года пров проводим выездные совещания на территориях. Мы называем это День Верховного Совета Автономной Республики Крым в данной территории. Когда депутаты Верховного Совета посвящают один день территории, мы объезжаем все села, все поселки, разбираемся со всеми проблемами, смотрим на те проблемы, которые громада решает сами, и, и, и те вопросы, которые необходимо понимать, э, необходима помощь. Сегодня очевидно, что формула Помощи из региона в территорию, она уже не работает. Уже даже мы не в состоянии им ничем помочь. Формула может быть только одна. Они должны все проблемы решать на месте сами. И должны быть способны. Мы должны им дать такой финансовый инструмент. Мы должны создать им такие мотивационные э, инструменты, при которых им будет выгодно затаскивать на территорию э, инвесторов. Они будут возле них, извиняюсь, э, танцевать для того, чтобы создать им условия, чтобы они были э, на этой территории, а не так, как происходит сегодня. Потому что когда мы говорим сегодня, что у нас плохие э, условия ведения бизнеса, то вопрос, а где эти условия создаются? Они что, в Киеве создаются или даже Симферополь? Нет, они создаются там, где предприятие работает. А это очень часто бывает на местах. И, и э, общение с, с инвесторами, с представителями бизнеса, малого и среднего бизнеса как раз говорит о том, что большему давлению они зачастую подбираются как раз на местах. Поэтому менять там, как раз, в первую очередь необходима ситуация. Вот это инструмент, который начнет это реализовывать. Конечно, это непростой непростой путь, и в автономной республике Крым в отличие от любых других регионов Украины есть, например, представительство президента, которое может быть по нашей формуле наделено дополнительными полномочиями, и уже при выборах, например, в 2015 году мы могли бы эту формулу изменить, ликвидировать. адміністрації вести а за соблюдением конституции и за соблюдением э е е исполнения делегированных полномочий уже могла например э представительство президента. То есть мы мы предлагаем совершенно конкретные вещи, которые могли бы уже начать начинать работать. Окрім цього, окрім реформування саме на місцевому рівні, так би мовити, що іще для вас основні моменти на 2013 рік? На початок роботи э, і Верховної Ради сьомого скликання, тому що це нові люди, до них треба знову ж таки підхід. Можливо, у вас уже є така стратегія. Ну безусловно, ми все таки сподіваємося на э, депутатів кримчан, які збрані від Автономної Республіки Крим. Це серйозна команда. В першу в парламенті буде представлено такое количество кримських депутатів, що вони будуть. Э, в здоровом смысле этого слова, лоббистами интересов автономии. И, и, взаимодействие, то, которое мы организовали в прошлом парламенте, удастся все-таки поднять на более высокий уровень. Мы, конечно, будем и дальше формировать работу Крымского парламента как парламента, который способен производить законы. Это работа Центра законодательных инициатив. Почему? Потому что мы, как я уже говорил, надеемся на получение права законодательной инициативы путем решения через Конституционную Ассамблею. И поэтому в этом русле будем и организовывать взаимодействие с Верховной Радой. Ну, насколько вы готовы ждать продуктивной работы саме от тех депутатов, которые в Верховной Раде? Насколько они тесно с вами співпрацюють? Ну, сейчас сложно сказать. Пока, пока то, что мы видели, это больше похоже было на шоу. Мне кажется, это страну вообще не красит. И депутаты от некоторых радикальных партий, которые ведут себя, извиняюсь, как на базаре вообще забывают, что они представляют избирателей страны а представляют. А парламенте Крыма бывают такие выпадки, такие полины стельки все. -таки были все я, я могу вам сказать, к, к счастью, и у, у нас есть критические выступления. Мы всегда слушаем оппозицию, но у нас конструктивная оппозиция. У нас, если они говорят о каких-то проблемах, то мы обсуждаем. У нас есть согласительный совет председателя, когда мы собираемся фракциями. И, и несмотря на то, что у нас большинство, у нас 81 депутат от партии регионов, мы тем не менее стараемся выслушать каждую оппозиционную партию. И очень редко бывает, чтобы мы игнорировали их предложения, потому что это, как правило, очень конструктивные вещи они говорят. То, что мы происходим здесь, здесь нет никакого конструктивизма, здесь какое-то политическое шоу. Безусловно, сегодня в этот сложный экономический период, когда весь мир находится в кризисе, себя так вести, когда каждый день э, имеет значение прожитые украинцами, это Очень опасне Ну, можливо це тільки початок, а далі буде Надіемся, все спокійніше. Я, я вам дякую, що прийшли і бажаю звичайно плідної роботи в парламенті в 2013 році. Нагадаю, гостем студії був Володимир Константинов, голова парламенту Автономної Республіки Крим. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.